Давай сейчас спустимся, тормознем там. Всем привет! Сегодня 8 марта. Катаемся на снегоходах. Снега остается мало. Так совпало, что на праздник мы будем закрывать этот снегоходный сезон. Поздравляем с праздником. Милых дам, счастья вам дам, любви. Ну и всего самого-самого хорошего. Поздравляем вас. Покатаемся, пока мороз не ослаб, по насту. И будем ставить снегоходы на хранение. Сегодня на каюре я гоняю. Ямаха стоит. Но местами уже проваливаемся. Да? Сейчас покатаемся, попьем чаю. Сегодня шикарная погода. Очень красиво. Поют птицы. Вот такой вот чудо-агрегат. Италан-каюр. Мой первый снегоход. Покупал я его новым. Уже четвертый. Пятый год он уже у меня. Я в нем ничего не делал, кроме как врезался в дерево на первом же году. По-быстрому скрутил тут, чтобы было под рукой. Особо не заморачивался. Вот. Все остальное. Цепь менял я еще. Цепь. Но я ее меняю каждый сезон. Она вытягивается. Вот. По остальному нет никаких жалоб. Смотрите. Покатаемся немного. Всем удачи. Счастья, да. Пока. Всем пока.
не заводится. Что, поехали? Сейчас поедем вон к той сосне. Там красивое место. Ты что хочешь, регулировку сделать? Поехали. Если мы сейчас будем делать, ну, заглох, как вызовите, он да? Что там опять? Болт?